Это пизда. Да не ругайся матом. Ребятки, всем привет. У нас 2240 мотор. А, блядь. 43-й, 45-й. Это 45-й, 43-й. Да. Короче, вот такая история у нас. Работал как Т-25. Ой, там, блядь. Работал как Т-25. Кусок коленвала нету. Кусок коленвала есть. Вот этот ломался напополам. Вот наша вторая часть. О, ломануло. Ну еще ехал. Игорек ехал. Ехал? О, Я сам ехал. сюда заехал, блядь. Вкладыши. Да, уже трошечки есть, но не сильно. Отходы, которые напереломаны. На переломаны. Приготовил. Тут вот трохи, блядь. А так. Так, состыкуй. Давай заварим, да поедем. О, Стыкуем коленвал, Что щас? заварываем его и поедем. обварываем по кругу. И Галя, да а что тут 5 минут работало, то стыканули, подварили, да назад укидывай складышами новыми. Якби это, блядь. Якби это був, блядь. О. Сказав би, заварить. Чтоб тут треснуло, дык уже б не ехал бы, а так еще и заводился даже. Ехал? И ехал, да. Трошечки подляскивал. Просил газу. Как выскочить? Да, просил трошечки газку. Чуть не хватило, так бы. Вкладыши эти. Икета. Шатунные. Щек, слеза. Но. Не нормально, ну уже все равно будут шлифовать же. А, уже ж новый, с новыми вкладышами. Вкладыши тут все шипят. Скажи спасибо бобру. У меня на хуя. Полумесяц целый не выгрызаешь, да? Вот такие вот стук моторя, как в 25-м ехал на 2 котлах. Что, только шестеренку ж надо забрать, правильно? Да, ну. На привод. Ще на зиму і ту і треба, блядь. Так. Он його достав, блядь. Виколупав, блядь.